Электрокамин Афина от компании Алекс Бауман. Очаг 3D Fog с эффектом живого пламени – главная новинка 2014 года в линейке электрических каминов Алекс Бауман. Очаг разработан по запатентованной технологии. Это первый, самый большой формат очага с эффектом пара на российском рынке. Аналогов нет. Только в очаге 3D Fog внедрен эффект постепенного затухания и разгорания пламени. Используются инновационные световые технологии, благодаря чему огонь в очаге 3D Fog поражает своей реалистичностью. Уникальный дизайн очага с элементами ковки, имитация копоти и сажи на кирпичной кладке. Дровница выполнена в виде точной копии тлеющих поленьев и углей. Имитация зольника украшена кованой ручкой. Есть возможность дистанционного управления с пульта. Работает как в декоративном режиме, так и на обогрев. Диагональ очага 34 дюйма. Камин выполнен в греческом стиле. Электрокамин премиум класса. Строгие формы портала украшены резным декором. Идеально подойдет как для гостиной, просторного обеденного зала, холла. Прекрасно может дополнить интерьер гостиницы, ресторана. Обрамление изготовлено из высококачественного МДФ, покрытого натуральным шпоном. На обрамлении сохранен естественный рисунок древесных пород. Осуществляется немецкий контроль качества. Цвет – дуб белый. Есть возможность нанесения патины 3 видов – золотой, серебряный, серый.